Несколько лет назад в глухих лесах Аляски произошла серия загадочных пропаж людей и убийств, которые вызвали мировую сенсацию. Сначала казалось, что это дело рук охотников за бурой медведицей, которая ресурсно-продуктивна. Но по мере того, как число пропавших и убитых росло, становилось очевидно, что в этом деле участвуют совершенно иные силы. Многие очевидцы, которые давно живут в этих лесах, начали говорить об увиденных ими неведомых существах, которые являлись подлинными убийцами. Они называли их «лесные духи». Были случаи, когда люди, которые заходили в лес, исчезали без следа. Никаких следов борьбы, никаких известий о громких выстрелах. Только провалы в земле или ветки на деревьях, которые были вывернуты наизнанку. Местные власти бессильны были решить эту проблему, и сильное бедствие настало, когда в лес отправилась группа исследователей с целью выяснить, что происходит в этой местности. Для долгого времени группа не находила никаких следов на своем пути, но в один момент они увидели издалека странного существа, похожее на человека, но не совсем на человека. Оно двигалось настороженно и тихо, отходя в сторону, как только ученые пытались приблизиться. На следующий день группу настигла проливная дождевая ночь, и для их безопасности решено было остаться в палатках. Когда они проснулись на утро, один человек пропал. Исчезновение оставило следы битвы, но ни один из членов исследовательской группы не помнил о том, что случилось. Характеристики пропавшего были дополнительно заполнены, он очень высокого роста и имел огромную физическую силу. Члены команды сошлись во мнении, что он был убит. В ходе последующих дней оставшиеся ученые видали странные вещи, слышали неведомые звуки и видели нечто, что проходило мимо их палаток. Короче говоря, они понимали, что на них охотится нечто более крупное, чем охотники, и это нечто уже ненавидит их. В конце концов, в лесу остался только один исследователь. Он провел долгое время, приблизительно 1 неделю, скрываясь в палатке и ждя спасения. Однако, когда наступил районный суд, осталось понятно, что он не был найден. Жители местной деревни заявили, что стали свидетелями появления неведомых тварей, которые начали полноценную охоту на живых существ в лесу. К сожалению, не смогли помочь и не смогли определить, что это за чудовищные создания, которые преследуют людей. С этого момента люди опасаются и избегают этот лес. Местные власти объявили его заповедником без доступа для посетителей. Эта история останется одной из самых загадочных и страшных в истории Аляски.